какая погода у нас. Сумасшедшая погода. Цветочки мои. Эти что-то просохли. Что, уже горох убрали? А вот вчера весь мусор вывезла. Вынесла весь мусор. Чтоб на мне не говорили, что у меня мусор тут. Все вчера вынесла. Там надо еще дополоть и все. Вроде там горох убирали. И где он? Вон комбайн ездит. Горох убирает. Ага. Вербочка соседская. Вот она. Вот там еще дополю травку вечером. Вот. А там убирают комбайны. Вон там, если видно. Комбайнчики. Ой, ветер-то как подхватит. Как подхватит. Что-то такое непонятное. Ветрище. Вот это еще петушки пообрубливаю. Вот тут повыгребать и все. И будет чистенько. И за домом будет чистенько. Выгорают даже цветы. Такая жарища. Цветочки мои выгорают. Вот такие дела. Там-там-там-там. Вот эти я бубрушки обрываю. А такие, а там еще попалю. И все. И все, будет чистенько. Вот так вот.